Привет, ребят! И сегодня будет обзор на электричку R2T с вагонами E4M. Начинаем обзор. Вот тут у нас кабина. Это вход в кабину. Это двери в салон. И это еще. К вагону мы потом после головного придем. И вот окошко пассажиров здесь. А вот тут окно туалета. Вот тут оно закрыто. Теперь переходим к вагону. Вот это рожки. Вот это двери в салон. Это пассажирские окна. Еще двери. Там под низу тара колес. Двигателей нету. Переходим к следующему вагону. Вот. Точно такой же. И последний. Это вся моя 4-вагонная электричка. А вот тара колес. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 тар колес. И такая электричка вот. Красивая, но она падает. Почему-то. Не знаю, там, наверное, что-то загинается не так. Так. Так может. И все, он нормально стоит. А если вниз? Ну, вот такая вот электричка. Всем пока-пока. Хорошего дня вам. Через день будет новое видео.